ТикТок-шоу на Новом радио. Друзья, ТикТок-шоу с вами на связи, с вами Зар, с вами дядечка Умит и очень крутой рэп-исполнитель, автор фразы «Кимегаки рэпитоджики нестай», окей? Это человек, который просто одной своей улыбкой заставляет Ла Лигу транслироваться в Таджикистане. Друзья, мастер Исмаил, давайте поаплодируем все вместе. Здравствуйте, дорогие друзья, привет многоуважаемым радиослушателям радиостанции Новое радио. Спасибо, Зара, спасибо, Умеджон, что пригласили меня. Рад. Рады? Да, конечно. А что тут по вам не скажешь? Нет, почему? Просто... Просто я стесняюсь у микрофона, да? Нет, не стесняюсь, просто я по жизни-то спокойный ты человек. Да ну, а вот по трекам не сказать. По трекам прям там разрыв полный. По видеоклипам тоже. Да, вот эти движения, они просто мощняцкие. Слушайте, мы рады вас приветствовать. Спасибо. Очень-очень рад вас видеть, потому что последний раз мы с вами виделись 2,5 года назад, опять же таки в этой студии. Черт, как же быстро время проходит, на самом деле. Не говорите. Это было совсем недавно. Да, действительно, я еще помню, мы с вами сидели, и вы мне говорили, что вообще в целом рэп произошел от, таджиков, персов, форсов. Так и есть, я помните, до сих пор да, придерживаюсь этой темы до сих пор. Отлично, супер, как говорится, постоянство, признак успеха. Вот, Аки Исмаил. Да. Я недавно слышал ваш трек. Какой? В коллабе с ребятами из Казахстана, Кыргызстана, Туркменистана. И, честно говоря, я прям вот, не знаю, в эфире это... Я заставила ее слушать и ставила. Да, кстати, я ее заставил слушать это. Мне очень понравился трек. Спасибо, серьезно. На самом деле это была такая некая коллаборация. Мы хотели сделать ее намного мощнее, хотели отснять полнометражный клип, хотели, чтобы ребята приехали к нам в страну, мы поехали к ним, но, к сожалению, из-за пандемийных, можно сказать, ситуаций мы не смогли собрать этот коллаб, в итоге решили сделать некий такой анимационный клип. Как-никак музыка, она всегда объединяет. Мы хотели в первую очередь показать, что музыка, она вне политики, музыка, она всегда объединяет, и я надеюсь, что данная песня принесла хоть такую маленькую пользу для народа. Да, я вам скажу так, не маленькую, а достаточно крутую пользу, потому что все мои друзья сегодня, кстати, позвонив мне до эфира, они такие: слушай, а это же мастер Исмаил будет. Я говорю, да, это же тот самый, который, вот это вот. Я говорю, да, а можешь попросить, чтобы он вживую спел? Я говорю, я, конечно, попрошу, говорю, да, но... мы сделаем это поинтереснее. Да, мы сделаем это поинтереснее чуть позже, а пока я просто хочу поставить эту композицию, чтобы все насладились этим наикрутейшим. Студии. У нас тут есть гости, кстати, уважаемые гости, дорогие зрители, можете готовить ваши вопросы. Скоро вы сможете лично задать, вам дадут микрофон. Подсел я вот на вот эту тему про рэп, и вот начинаю говорить прям слогами. Потому что рядом с тобой сидит рэпер. На самом деле я на многих так влияю, но почему-то мы не читаем слогами никогда. Не знаю, видимо, надо что-то с этим делать. Мне до сих пор казалось, что люди заикаются просто, а оказывается, это слогами. Это просто слогами, да, вот так мы это называем, у нас так и говорят. Слушайте, Аки Исмаил, мы же вас не просто так сегодня пригласили, да? Мы хотим у вас узнать о чем-то интересном. Допустим, я хочу у вас узнать, это чисто мое, я подписан на вас в Инстаграме, в ТикТоке, я видел ваш трек, в котором вы даете четкий посыл, мол, типа, ребятушки, дядя на месте, батя в здании, я вернулся. Где можно этот трек послушать? Полностью, целиком, а не снипер. Этот трек есть в Ютубе, есть на всех музыкальных площадках. Как называется? Можете его Трек-то он назывался. Он назывался. Ты выпустил песню, сколько над ней трудился, как она называется? Короче, ребят, забейте последнюю. Я никогда не парюсь над названиями, я просто... Чаще всего друзья, знакомые называют мои треки, и я такие, слава богу, я думаю, почему я так кричу, оказывается, музыка громкая. А чаще всего я не обращаю на них внимания. Название. Главное не название песни, да, главное тот смысл и посыл, который передает эта песня. Поэтому... И все. Но, если я правильно понял, вы говорите, что вы все восстали, как птица Феникс из пепла. Не совсем. Я просто говорю, что я на своем месте, я тот же самый, я никуда не ушел, я все еще здесь и буду здесь еще долго. Это вот для тех ньюскулов, которые, да, считают, что батя приостановился. Но батя в деле, батя на колесах. На самом деле уже сменилось
3 поколения, наверное, этих ньюскулов, которые считают, что батя сдался, батя успокоился, и мы его перешли, но они постоянно появляются, пропадают, появляются, пропадают. В нашей сфере очень легко можно стать популярным. Я не считаю, что это большая проблема, но очень большая работа требуется для того, чтобы Оставаться на плаву? оставаться на своем месте. Точнее, вот меня очень многие спрашивают, вот ты был там, я не знаю, номер 1, сейчас ты, как думаешь, ты на каком месте? Я отвечаю, что я всегда считал, что я на своем месте, и я до сих пор на своем месте. То есть сложнее всего держать в течение 23 лет музыкальной карьеры тот статус, который у тебя был там 10 лет назад, 5 лет назад, и дальше будет еще много-много лет. 23 года. Я не ослышался. Да. 23 года. Первый свой рэп я зачитал в 98 году, мне было 13 лет. 23 года. 23 года человек в деле. Слушай, это практически один новый рэпер. Ну, Сколько серьезно. лет ты радиоведущий? Это... К вопросам давай перейдем. Вот ты правильно сказал, это практически один рэпер. А я напомню, что мы находимся на ТикТок-шоу, и я бы хотела сказать, что аудитория в ТикТоке у нашего мастера Исмайла составляет 24 тысячи с половиной. Бум! А в Вот Инстаграме... А в Инстаграме? 303 тысячи. Вот еще один бум! Это нам бежать и бежать, да, до такого Не, числа? на самом деле, ТикТок свой я вообще не раскручиваю. Если вы мне просто... Умид рассказывал, что вы популярные ТикТоки снимаете. Не то, что популярный. Я просто понял одно. В ТикТоке можно просто 15 минут ни о чем поговорить, и ты набираешь сотни тысяч просмотров. Они залетают, да, очень. А можно делать просто, люди страдают, делают такие контенты и, к сожалению, не получают просмотры. Для меня ТикТок это просто поприкалываться над чем. То есть я свои же сторисы просто копирую, заливаю их в ТикТок, там, захожу через неделю и смотрю, и я просто в шоке. А что, так можно было? Получается, сторисы можно выкладывать в ТикТок? А я так и делаю. Вы серьезно, вы мой контент посмотрите. То есть я первое время туда выкладывал какие-то свои, не знаю, снимал там какие-то свои треки, какие-то там новые треки, читал рэп, и я смотрел там 500 просмотров, 600 просмотров, думаю, что происходит. А потом я заметил, что у ТикТока странный алгоритм. Вообще он сам, там искусственный интеллект, он сам выбирает, и я просто по приколу парочку там сторисов своих, которые я снимал для Инстаграма, закинул, и там сотни тысяч просмотров. И я думаю, а что мне париться, что мне думать, какой контент? Потому что люди люди устали смотреть вот этот вот контент, и им больше интереснее смотреть на реалити, где вы разговариваете, где вы о чем-то рассказываете. И получается, если ваши подписчики посмотрят до конца это видео, дальше оно будет проходить в рекомендации другим. Вы заметили, Исмаил, как мне проснулся ТикТок-коучер? Коуч такой. Говоря о ТикТоке, почему 24 тысячи всего лишь, да? Я вчера хотела изучить ваш ТикТок, узнать, что вы снимаете вообще, что вы ведете, чтобы были какие-то вопросы к этому. Но, к сожалению, мой ТикТок не выдает вашу страницу по каким-то... Что там написано было? Непонятным причинам приватности. Да, приватность. Может, в этом вся причина, что у вас до сих пор не миллион? Я не могу зайти на вашу страницу. И подписаться я тоже не могу, потому что есть какие-то настройки приватности. Какой скромняга? Ну, может быть, я не знаю. Вы об этом не знали? Нет, клянусь, я серьезно, я честно вам скажу, я серьезно занимаюсь только своей инстаграм-страницей. Канал YouTube я очень сильно берегу, потому что это больше мое наследие. И все. А я скажу, что если вы ТикТок сейчас сделаете вот эти вот настройки, потому что я думаю, что у вас очень интересный контент, мы посмотрели через другой телефон. Серьезно? Вот, через мой. Люди будут подписываться, люди будут смотреть. Ну хорошо, отлично, тогда я надеюсь, что вы мне поможете в настройке моего ТикТока. Все. Вот сидит ТикТок-коуч Зарка. Здрасте, очень приятно. Расскажите потом зрителям, как продвинуться в ТикТок. Ребят, заплатите ей по 20 самани. Этого хватит, думаю, на первый раз. Слушай, у тебя были интересные вопросы, ты мне их зачитывала. Давай вот прям во всю. Серьезно? Конечно, конечно. Совсем недавно у вас стала очень популярная песня «Комароп». Да. Она прям на всех топ-чартах была, и в любых заведениях, куда не зайдешь, в машинах, она крутилась. Я работала с Сафар Мухаммадом. Я бы хотела спросить, каково работать с другими исполнителями? Именно Сафар Мухаммадом. Творческие люди, они люди, которые очень любят свое творчество и свое дело. И я вам дам на будущий совет. Когда вы работаете с творческим человеком, ни в коем случае не пытайтесь залезть к нему в голову, либо исправлять человека. Например, у меня в этом деле большой опыт. У меня есть фиты практически со всеми артистами, звездами таджикской эстрады. И я просто делаю свое дело. То есть у меня есть моя часть в музыке.
Я ее сделал, меня никто не трогает, я записал. А вся его партия, я ни в коем случае даже не думал как-то влезать или говорить, что вот здесь не так, вот здесь лучше поменять. Этого делать не стоит. Получается, между двумя исполнителями в дело друг друга вообще не нужно лезть, да? Но если вы хотите, чтобы дружба продолжалась, чтобы трек был качественный, чтобы потом не было никаких обид, то да. Лучше просто, если у вас есть коллаборация с творческим человеком, лучше просто делать так, чтобы вы делали свою часть, а он делал свою часть. И все. И тогда не будет, в принципе, никаких проблем. Я знаю очень много артистов, которые, грубо говоря, хотели записать трек совместный, но на студии они переругались и все, и нет трека. Бывает, и в итоге и дружба разбилась, и знакомство разбилось, то есть, и поэтому я никогда не лезу. То есть, если у меня есть какие-то коллаборации, да, с другими артистами, я просто им говорю, где моя часть, вот это моя часть, все. Я делаю свою часть, я говорю, up to you. Для всех тех, кто считает, что у нас в студии все постанова, просто дайте мне шума, пожалуйста. Вот оно, ребята. Вы тоже можете попасть к нам в эфир прямо сейчас, если, конечно, успеете. Да, вот наши гости здесь не просто так. Они подготовили интересные вопросы своему кумиру, хотят их задать, поэтому микрофон уже у вас есть, он работает. Есть. Очень даже Представьтесь и ваш вопрос. Да. Ну, я Суфроб. Я хотел бы задать вопрос такой, как вы видите будущее нашей молодежи? Хороший вопрос. Так. Именно в каком русле? Просто это очень образно, как вы видите будущее нашей молодежи. Ну, в прямом смысле, как они будут продвигаться, что там. То есть, если я правильно понял... В соцсетях или в рэпе, или в музыке? В рэпе, в соцсетях, везде. В целом, если я правильно понял, сейчас перефразирую. Каково грядущее нашего поколения? Вот так, как сказал бы Лермонтов. Ну, я на самом деле, я оптимист, я всегда думаю о хорошем. Я никогда не позволяю своей голове думать о плохом, либо говорить о том, что, ну, как любят говорить взрослые люди, а раньше у нас было по-другому. На самом деле, сейчас я по своей дочке сижу, ей только 3 годика, и молодежь настолько прогрессивна. Поэтому будущее, оно только светлое. Только светлое. Вся надежда только на нашу молодежь, потому что это поколение после нас. Вот я свое поколение считаю поколением неудачников. Почему? Так, это интересно. Ну, серьезно. Мы росли послевоенное время, когда у нас практически ничего не было. Мы практически выживали. То есть у нас не было ни возможностей, которые есть сейчас у молодежи. У нас не было того образования, которое есть сейчас у молодежи. У нас не было таких больших перспектив, которые есть сейчас у молодежи. То есть это тот же самый диджитал и все остальное. Поэтому я думаю, у нас уже искусственный интеллект, извините меня, разработали. Таджрап, по-моему, если не ошибаюсь, да? Таджрап, ну, неважно. Ну, вот эти. Гораздо важнее то, что я реально встречаю очень много молодых ребят. Например, просто на примере, если взять, у меня в компании работает больше 50 сотрудников, и возраст, целевая аудитория примерно от 18 до 25. Это такая прогрессивная молодежь, что мне приходится просто еле как успевать за ними, понимаете? Поэтому, глядя именно на этих людей, я понимаю, что будущее только вперед. Только если вперед. Они так будут прогрессировать, то нас ждет светлое будущее. Самая главная проблема нашей молодежи это в мышлении, а мышление большинства это свалить из страны. Вот, как только молодежь начнет менять свое мышление, вот уберет со своей головы слово «свалить» и пытаться сделать все для того, чтобы остаться у себя в стране, продвинуться, тогда все будет хорошо. Отлично, супер. Ответ удовлетворяет вас? Да, вполне. Да, вполне. Спасибо. Да, можно и увереннее. Давайте поаплодируем. Это был Смельчак, первый человек, который задал свой вопрос. Let's go, представляемся и задаем вопрос. Здравствуйте. Здрасте. Вопрос задает Камила из Памира. Камила из Памира. Окей. Знаете, вопрос у меня таков. Очень сложно нам, молодому поколению, пробиться к вам, то есть к более опытному поколению, например, в индустрию музыки или даже предпринимательства. Поэтому у меня такой вопрос. Вы готовы пойти к нам навстречу? Например, просто снять ТикТок с фанатами или провести тренинг, как успешно открыть бизнес именно в Таджикистане, и чтобы молодежь отсюда не свалила. Спасибо. Спасибо большое. Отлично, крутой вопрос. Крутой. На самом деле, я всегда готов. Например, если мы возьмем предпринимательство, есть очень такое крутое место в Душанбе,
где в месяц проходят около 20 бесплатных тренингов. Он называется «Государственный бизнес-инкубатор Таджикистана». Находится возле Славянского университета. Я каждый месяц провожу там бесплатные тренинги по маркетингу, по предпринимательству. И кроме меня там очень много тренингов проходит. Я советую вам подписаться на их страницу в Инстаграме. bizincubator.tj называется. Там проходят очень много тренингов, очень много полезных тренингов. Туда приезжают иностранные специалисты. Если вы хотите открыть какой-то свой бизнес, они вас помещают в некий такой инкубатор, где вас обучают всему искусству. Что касается творчества, здесь у меня немножко посложнее, потому что, исходя из ряда ситуаций, я сам человек аматарафа, и, если честно, по творчеству для себя времени не хватает. То есть многие говорят, почему ты раньше делал много музыки, теперь делаешь мало. Раньше я занимался только музыкой, исключительно музыкой. В один прекрасный момент все поменялось, и я начал заниматься много чем, и поэтому есть определенное только время, которое я посвящаю себе. С этим немножко посложнее. Да, у меня в дальнейшем, естественно, есть мечта плюс цель такая, чтобы создать некий свой лейбл, где продвигать артистов, помогать им продвигаться. Я очень надеюсь, что я к этому приду. Сегодня, если вы меня спросите, я не готов. Но я очень надеюсь, что я к этому приду. Аки Исмаил, у меня просто вопрос. Да. Вы вот чисто за то, что человек задал вопрос, да? Можете с ней ТикТок снять после эфира? Да без проблем. Все, вот, Камилахон, поздравляем, у тебя крутой коллаб. Все, у тебя в ТикТоке будут подписчики. Иду. Ребята, у вас еще есть вопросы у кого-то? Есть вопросы? Ты смотри, сидит с зенками лопает. Так задавай вопросы. Давай, громко, уверенно. Всем привет, меня зовут Ховалинги, член команды Red Stand Up. Я сначала хотел такой же умный вопрос задать, как все остальные. Потом подумал, не хватит ума, и решил попроще. У меня было два вопроса. Сначала мастер Исмаила M1 считали батей таджикского рэпа. Хотел сказать, а кто мать, но я думаю, что... На самом деле... Матерей было много. Такой был шустрый батя. Следующий вопрос. Я помню, тогда еще мастер Исмаила, с детства мы живем в профсоюзе, на профсоюзе, как правильно, мы почти соседи. Я помню, когда, можно на ты, да? Да, конечно. У тебя была кепка, military, какая-то бандана на поясе почти всегда, и длинные волосы. Так, длинные волосы, дреды, да, если не ошибаюсь? И длинные были, и дреды были. Я за длинные сейчас. Понятно. И тогда не было так круто быть рэпером. И был такой слух, что, типа, часто дрались, и там чуть ли не стригли волосы, типа, претензии такие. Было ли это, типа, и часто ли приходилось драться? На самом деле в Таджикистане никогда не было круто быть рэпером. Даже сейчас это не считается круто. Может быть, среди школьников это круто считается, но для меня никогда это не было круто. То есть я себя считал больше поэтом, человеком, который пишет стихи и записывает их под бит для того, чтобы люди уловили его мысль, да, и о чем он живет. Тот вопрос, который задал ты, я был каким-то неким... Я сейчас, честно, я возвращаюсь в прошлое и думаю, что за идиот, что ты творишь? Довольно-таки самокритично. Нет, серьезно, как тебя еще не убили? Потому что я был протестантом. То есть в те времена, просто представь, Душанбе, начало 2000-х годов, начало 2000-х Начало годов. Нулевых, те самые годы. Да, люди в спортивках, кроссовки Adidas на колесиках, и где-то вдали там идет человек в широких штанах с длинными волосами, с дредами. Просто представь, если интересная даже картина. Сейчас, 2021 год, реакция людей не своеобразная, то представь тогда, какая была реакция. И почему-то меня это, наоборот, мотивировало. То есть всю мою жизнь вообще неверие людей в меня мотивировало. Вас мотивируют, то бишь, скептики, которые не верят в вас. Интересно, слушай, интересно. И это было всегда так. То есть... И это очень круто, кстати. Я вот всем советую, на самом деле, что бы вы ни начинали делать, всегда большая часть вашего окружения или не вашего окружения будет говорить, что у вас ничего не получится. И очень часто люди из-за этого ломаются. Я научился, наоборот, впитывать данный негатив и делать из него для себя мотивацию. То есть некие моменты, грубо говоря, почему я меньше начал заниматься рэпом, потому что меня перестали критиковать. В этот момент у меня началась некая такая творческая депрессия, на самом деле. Потому что когда все круто, это неинтересно. То есть ничего себе, я и так хорош, что дальше делать? Тогда можно остановиться, присесть, отдохнуть. Это неинтересно. И
Сейчас меня, наоборот, заново начало все это мотивировать, когда мне говорят, все, он сдулся, что там, его уже нету, там появились другие крутые. И благодаря этому я, наоборот, просыпаюсь. Я говорю, так. Есть тема для рэпа, да? Я получаю свою мотивацию, дайте. Дети шумят, еще чуть-чуть, я хочу этого. Папа понимаете? вернулся. Да. Поэтому я каждому из вас советую, на самом деле, это вообще очень сильный психологический момент, перевернуть все это точно так, чтобы это было твоей мотивацией, и тогда у тебя точно все получится. Поэтому в ответ на твой вопрос было очень много драк, было очень много разборок, но никогда никому за всю мою жизнь не удалось состричь мои волосы до того момента, пока я сам не собрался их состричь. Слушайте, давайте поаплодируем, Спасибо. это круто. Я просто представил, каково это, пацаны собираются, Мастер Исмайл в углу, типа... Калышка. И все такие, Калышка, Дандарко, стоп! Никто из вас не сможет сделать это. Дайте бритву, я сам это сделаю. Я просто хотел спросить, Как стендапер может не говорить в микрофон? Удивляюсь. Действительно, нравится кому-то или нет, это было смело в те годы ходить так, как он ходил. Особенно с дредами, вообще, да, наверное? Весь его образ, Кстати, и то, чем он занимался, это было смело. Да, Так первый клип, который ваш вышел, вот этот Кимегаки, по-моему, да? Тоджик Бача. Да, Тоджик Да, это Бача. был первый клип. Там... Рэпи Мара. Отдых там, идуны. Найс, Джимбон, Сар. Именно там, да, вы были с дредами, если я не ошибаюсь. Не, там Просто были длинные волосы, да? Просто длинные волосы, да. Но тогда... Недавно в Инстаграме последний пост Кстати, Шабнам. да, с Там Шабнам, был я длинный посмотрел, волос да как раз-таки. говорю, это Мастер Исмайл, такой худенький парень, который... Я больше скажу, я до 2008 года весил 50 килограмм. Ничего себе. Я был очень худым. Я был Ничего очень себе. маленьким и очень худым человеком. Это просто мы уже настолько привыкли Да. видеть его таким, что... уже Накачанного не помним. человека, да? Да, я был очень худым до того момента, пока я не начал заниматься спортом. У меня такое ощущение, что если бы вы тогда занимались спортом, драк бы стопудово не было. Наоборот, было бы еще хуже. Возможно, это меня и нулевые. спасало то, что я был худым. Нулевые все выживали как могли, да? Да. Окей. Ну, слушайте, ребят, у вас закончились вопросы? Есть вопрос. Есть. Вопрос. Отлично. Уважаемый товарищ, представляемся, задаем вопрос. Добрый вечер. Добрый. Мастер Исмайл, у меня к вам такой вопрос. Меня зовут Равшан. И вот мне всегда было интересно, вот вы человек, который занимается творчеством более 20 лет, самый тяжелый челлендж в вашей творческой карьере, и как вы его преодолели? Какой любопытный. Самый тяжелый челлендж в моей творческой карьере, это была борьба между Мастером Исмаилом и M1. То есть я сделал два проекта, то есть был M1, был Мастер Исмаил. То есть Мастер Исмаил — это тот проект, который делал контент для таджикоязычной публики, и был M1, который делал контент для русскоязычной публики. То есть в один прекрасный день мне пришлось выбирать. То есть вот здесь я... Либо то, либо это. Да, либо делать на русском, то есть делать контент и продвигаться там в странах Средней Азии и СНГ, либо делать исключительно таджикский контент. И я очень рад, что я не отказался ни от того, ни от этого, и остался на своем все-таки. И второй был из самых переломных моментов, когда я поставил свой патриотизм выше, чем свое творчество. Это тогда, когда в Москве мне один крупный лейбл, не будем называть его имя, предложил сотрудничество, предложил меня продвинуть, но у них было очень жесткое условие. Они боялись инвестировать в таджика. То есть они мне сказали, что они могут мне сделать, новую биографию, типа я, не знаю, перс, иранец, Ирана, который вырос где-то в России и все остальное. То есть построить некую такую биографию мою и благодаря ему меня продвигать, чтобы меня с Таджикистаном ничего не связывало. То есть там и инвестировать хотели хорошие деньги, и будущее вроде бы было бы интересным, но я отказался от этого. Ну, слушайте, это круто, давайте поаплодируем, это патриотизм, друзья, это вот к чему нужно стремиться, это вот как раз тот момент... Вот это и был один из самых переломных. Когда вы были молодой. Спасибо. Сколько вам тогда лет было? Когда я был молодым? Я всегда молод, брат мой. Думал, не заметит, прокатит, ладно, внимательный человек. На самом деле, сколько вам лет тогда было? 21, 2, 3? 25. 25. Ну, слушайте, народ, это опять, возвращаясь к вопросу, да, о молодежи. Убирайте из своей черепной коробки, из своего серого вещества мысль свалить из страны. Вот вам живой пример. Человеку предложили, он бы мог сейчас, не знаю, с Асапом Роки просто сидеть это такой соблазн, когда да. тебе предлагают такие конечно. крупные бренды и Но лейблы. Человек выбрал страну, патриотизм,
Да, как говорится, респект мой личный когда вам. Не то, что тебе предлагают деньги и все остальное, когда тебе предлагают просто исполнить твою мечту. То есть ты, например, к этому шел, это твоя мечта. То есть выйти на такой огромный крупный рынок, и тебе говорят, вот она, на, возьми, просто подпиши, просто там есть один пунктик, благодаря которому вся таджикская нация будет тебя ненавидеть. Но зато ты будешь при деньгах, да? Но нетушки, еще захотели. Супостаты треклятые. Отлично, мастер Исмаил, давайте поаплодируем за патриотизм еще раз. Дайте шума, что вы сидите, молчите. Вот это по-нашему. О вопросе про листочек как раз вопросик про листочек. Да? Как мы все этого ждали. Смотрите. Наши гости. Вообще в целом, листочек, мы с Заркой, мы обожаем делать какие-то сюрпризы. Каждому гостю мы подбираем что-то свое, индивидуально, да, чисто под стать. Вы у нас рэпер со стажем, 23 года. Олдскульный рэпер. Да. Вот, я люблю олдскул, честное слово, я обожаю олдскул. И поэтому сегодня мы дали задание нашим зрителям, чтобы каждый из них написал просто по одной строчке. Из всего этого получился вот такой вот стих. Ваша задача... Так, а мы-то думали, что это будет намного сложнее, а они уже сами все решили. Да? Я вообще более чем уверен, что вы просто запишете этот трек. У нас есть минусовка. Ваша задача просто сходу, с лету, с пылу, с жару зачитать этот текст, возможно, где-то добавить свое. Но обязательно прочитать то, что написано. Вы хотите попробовать разобраться в этих каракулях? Хотя почерк у всех красивый. Конечно, а вы думали, мы печатаем, а вот уж нетушки. Тут задачка со звездочкой. Так, если хотите, я могу вам биток сейчас прям поставить, чтобы вливать. Да, давайте, погнали. Ну что, народ, поддержим? Дайте шуму! Hey, baby. Come on. Master Ismail, New Radio, Zarka Umid, and ours retails in a mix. Все идем на концерт. Все идем на концерт. Все идем на концерт, ред стендап. Я видел сон с Настей и Потап. Узум живш хватан, лап. Я веду свой тик-ток, nigga, я hands up. Реклама двигатель торговли. Хаматаров Абапеш, Салом Россия, Таджикистан кэш. Hub wish self-love handmade. Take my love, stand behind. Люблю Таджикистан и салам Худжан. Салам Имед, салам Зарка, салам всем моим людям. Салам всем тем, кто сейчас слушает нас. Это новое радио, а не будет экстаз. Если Исмаил за микрофоном, его нельзя заткнуть или замолчать. Так что, Зарка, подними ты руки выше, уметь. Хочешь научиться ты рэп читать? Конечно, тогда зайди ко мне как-нибудь на студию. Мы запилим с тобой тикток вместе, братка. И ты, девочка, тоже не скучай. Захоти, запилим мы с тобой тикток, брат. Стендап, тут парнишка из стендапа. Я хочу, чтобы он прикололся и был шляпа. Если нет, не будет тут и никогда, то все остальное суета. Спасибо всем слушателям нового радио. Мы здесь для того, чтобы все было классно. Спасибо тебе, Умед, тебе также, Зарка, и двигаем дальше. Вот припев пришел. Это новое радио навсегда. Это новое радио, тут Зарка, да. Это новое радио, тикток-шоу. Всем вам мира, спасибо, тут еще. Давайте, дайте шума! Это было пушка! Мэн, это было круто. Слушайте, спасибо, ребят. Как? Это было прикольно. Во-первых, нет слов, короче, давайте еще раз дадим шума, это было круто. Я уверен, что последнюю строчку написал ты, потому что здесь написано «Люблю Таджикистан, салом Худжан». Не, на самом деле это не я написал, у нас есть зрители с Худжанда. Раматой Калон. Худжанбад удамуш мөлам назм. Да, Михей гуит, ново гөн бор, Рамат. Я когда начинаю говорить на худжанском, мне говорят, ты разговариваешь как люли, пожалуйста, не говори. Разговариваешь как люли, пожалуйста, не говори. Чем не строка для нового рэпа? Сразу видишь, как это энергетика. Вот она, вайб. Тоже зарифмует. Это круто. Все было весело, круто, но наше время подходит к концу.
Очень печально, да. Печальная. Слушайте, мне очень понравилась фраза «залетай на студию». Умит как раз твоя мечта. Да без проблем. Ты знаешь, где студия находится. Я на днях открыл одну сессию, там ты читаешь рэп. Я посмеялся от души, было прикольно. Ну, так что он у нас пишет зайти. тексты. Да. Хорошие. Я слышал. Я в курсе. Да, Как я иногда там обычно, зависаю. В конце эфира мы обычно спрашиваем у нашего гостя, какие пожелания, какие советы в продвижении, что бы вы посоветовали молодым вообще, где они могут развиваться и как? Я просто советую быть настоящими и делать то, что им нравится. Все, больше нет никакого секрета успеха. Нужно всего лишь делать то, что тебе нравится, а не то, что хотят твои родители, твои друзья и твое окружение. Если ты будешь делать то, что тебе нравится, месяц, год, 2, 3, ты обязательно чего-то добьешься. Ну, обязательно просто. Я не знаю людей, которые занимались тем, что им нравится, и они в итоге ничего не добились. Ну, и, возможно, такие есть, но я таких не знаю. А вот по ТикТоку, Инстаграму какие-то продвижения, есть какие-то советы, которые работают у вас? По ТикТоку делаете любой бред, он у вас залетит в рекомендации, все будет хорошо. Все, да? Просто очень большой плюс ТикТока, когда человек не знает, что делать, там есть такая фишка, заходите в тренды, просто выбирайте тренды и делайте повторяйте контент в этих же трендах, и что-нибудь залетит обязательно. Но также не забывайте про индивидуальность. Грубо говоря, вот вы умеете круто резать бумагу, снимите это и режьте эту бумагу. Я видел, например, в ТикТоке, как просто у человека красивый почерк, просто тупо красивый почерк, и он пишет имена людей. То есть люди хотят, чтобы он написал его имя. Там да. Десятки тысяч комментариев, напиши мое имя, и он просто выбирает, грубо говоря, имя Андрей, и он просто красивым почерком пишет Андрей. И все. Контент, и все. И у него миллионы просмотров. Мечта любой учительницы. Кто-то делает просто вот так руками, и уже миллиардный. Да. Поэтому так. По поводу Инстаграма тут чуть-чуть посложнее. Тут очень много нужно. Тут уж, ребят, реально. Нужно давайте. Приходите, как там, инкубатор, бизнес-инкубатор? Да, приходите туда на лекцию мастера Исмайла, и он вам все подробно объяснит. Спасибо вам большое, ребят, за то, что пригласили. Спасибо вам, что пришли, уделили свое драгоценное время. В наше время эти деньги. Я очень ценю людей, которые тратят свое время из-за меня. Это очень круто. Спасибо вам всем. Спасибо вам огромное, друзья. Это было ТикТок-шоу. Не отходим далеко от Нового радио. Это был Мастер Исмаил. Это была Зарка, дядюшка Умит и наши зрители. Давайте пошумим напоследок. ТикТок-шоу на Новом радио.